Что стучит, гремит, на пороге стоит. Смотрите, уходить будете откуда-то. Уходить, и причем не оглядываясь. Кто-то будет уходить в новые чувства, обновленные чувства. Судьбоносные перемены идут на пороге. Мужчина судьбоносный, денежный король, император целый. Смотрите, чувствовать будете рядом с ним себя любимый такой, нежный. Нежность к вам проявлять будет, да, заботу. Ну и вы, потому что такая женщина заботливая. Это я для женщин сейчас говорю. Женщина заботливая. Так, мужчины, встретите себе женщину такую нежную, чувственную, ну, ту, которую захочется любить, о которой хочется заботиться, да, вкладываться в нее и временем, и энергией, да, и денежкой. Так, ну вот тогда кто-то будет все-таки менять все в своей жизни кардинально. И это все к лучшему. Впереди ждет. Ну, прям реально, я поэтому и закончила гадание, да, туз пентаклей. Деньги из ниоткуда. Мужчина такой, что будете жить, если мужчина меня смотрит, да, смотрите, тоже деньги на пороге, неожиданная прибыль, премия, да, ну, можно сказать, даже шансы. Иногда, вы знаете, бывает такое, что какой-то такой шанс, который поменяет все в вашей жизни. Главное его не пройти мимо, который изменит все в вашей жизни. Вот для кого-то, женщины, если смотрят, да, мужчины для вас как шанс поменять все в своей жизни. Жить будете совершенно по-другому. И это все по справедливости. Вы вот своими страданиями какими-то, да, у всех свои они там были в нашей жизни, у всех были свой опыт, да, печальный. И вот это все вы как будто вот этими страданиями, это вот как будто откуп за то, что будет какая жизнь у вас впереди. Вот так и скажите, да, вот кто, если вот страдали в жизни, да, так и скажите. Примените вот закон эзотерики, что вот я страдала, да, вот высшие силы, обратитесь к высшим силам. Я страдаю. И, ну, например, вот вам в личной жизни хочется каких-то перемен, да, и пусть мои страдания послужат откупом, да, я как бы заплатила уже своими страданиями за мое счастье, за моего там достойного мужчину, ну, каждый свое, да, или, например, я уже заплатила там, если деньги, своей бедностью там, или своим одиночеством, каждый свои проблемы проговорите, да, вот пусть это будет откупом моим страданиям, одиночество, бедность за мою будущую такую счастливую жизнь. Вот такой вот, да. И благодарим потом высшие силы. Ну, смотрите, деньги, прям вот осуществление планов.